Деньги — это фантики от будущих конфет. Деньги — это фантики, конфет которых на всех не хватит, все равно достат конец. Хоть фантиков понапечатай горы, с хитрыми улыбками, с идиотскими ухмылками едут люди поменять фантики на фантики. С перекошенными лицами вкладывать готовы в производство фантиков, чтобы в год взять новые. С перекошенными лицами новых 14. Вцепившись костлявыми пальцами фантиков груду, в предсмертном крике раскрыв беззубые полости ртов, порывы беспечности встретят пронзительный взгляд господина вечности, творца миров. Встретят неумолимый взгляд господина вечности, творца миров. Деньги — это фантики от будущих конфет. Деньги — это фантики, конфет которых на всех не хватит, все равно достат конец. Хоть фантиков понапечатай горы. Это фантики.